ну вообще как вариант да ну очень долго они вот это они меняют то у них один план то другой судьба они говорят его предрешена вот этой фигурой да которая играет роль Путина она предрешена тут еще у них что-то вот но они же видите они так хитрят они все равно нацелены на то на смену власти Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс з вами я Лена Захарченко. До нас сьогодні доєднується Олена Бюн. Вітаю вас, пані Олена, рада вас бачити. Вітаю. 1 жовтня ми пишемо дане інтерв'ю і хочеться привітати усіх захисників, захисниць України. Вельми вдячні вам за вашу роботу. За те, що робите ціною власного життя, те, щоб ми мали можливість писати зараз ці інтерв'ю, спілкуватися, дякуємо, низький уклін кожному з вас, бережіть себе. Так, низький та, та, справ... та. так. Зібралось насправді чимало запитань. Ми розпочинаємо жовтень місяць, розпочинаємо одразу обстріли вже сьогодні. Були та в принципі останнім часом вони не вщухають? Піднялася така тема, що є ймовірність того, що НАТО все ж буде закривати небо над Україною. Зараз мова йдеться більше про захід України, але з можливістю того, що і до Києва розтягнуть, чи дійсно буде це закриття неба? И я смотрела, там... Сейчас посмотрим. Я смотрела, что да, оно будет закрыто. Только вот каким образом, я еще не понимаю. Возможно, не таким, как они сейчас обсуждают. Здесь... Закроют НАТО, закроют небо над Украиной. Ну, хотя бы часть. Сама карта разворачивается. Закроют НАТО небо над Украиной. Как длительно это все они... Решают. Ну да, там же Кремль будет, наверное, высказывать, уже высказывает свою фею. Если вы закроете небо, значит, это... Ну, должны закрыть, должны. Каким-то образом. Видите, здесь карта выбора. Решают. Может, не так, как говорят, а каким-то другим образом, но должны закрыть. А давайте тоді будемо перевіряти, що саме які ем, не, не окремо міста. Давайте подивимося спочатку. Захід України буде закритий, а потім спробуємо і далі подивитись. Можливо, є вирогідність, що і всю Україну чекає За... ця хороша За... новина. Ну, все у них как-то не быстро, понимаете? Вот вся проблема в том, что... Ну вы же видите, как они обсуждают, как там защитить себя от дронов от российских, да? Ну, по итогу. Это вот целая эпопея, как они рассказывают. По итогу закроют. Ну, видите, крем манипулируют. это. Закроют, но закроют. Закроют. А давайте тоді зараз загально. Тут такой момент інтересний. Как-то інтересно все это буде. Возможно, ну, не так, як ми себе. Нам то все одно, да, лише би закрили. Як это буде закрито, яким путем лише би закрили? Давайте подивимося, чи може відбутися таке, що до кінця року над всією Україною буде закрите небо. Но я тут даже не вижу, понимаете, вот здесь у нас спросили Запад Украины, тут тоже не быстрая карта, вот в чем дело. Mm -hmm. То есть, даже что Захид до конца года будет, так? Да, в том-то и дело. Э, очень долго они видите принимают решения. Э, ну до конца 2020 года закроют где-то надо Украине. До конца года вряд ли. Не быстро они говорят это все. Как-то частями, да. Ну, то есть не быстро, я так понимаю. Может быть, что-то закроют до конца года, но это не быстро, поняли, и дальше туда. Ну, вот прямо так, как, конечно, так как они кошмарят, то... Давайте так, все к этому идет, но процесс, к сожалению, не быстрый, потому что они у себя быстро принять решение не могут. Мы уже бачим, а так. Давайте тоді подивимось загальну ситуацію з обстрілами у жовтні. Вони будуть ставати ще більшими, ще потужнішими. Чи все ж таки підуть на спад? Оксіяв 2025 року. Україна, Україна. Сильні Україна, об'єднається. Сильні. Ну, я би не сказала по цій карті, що сильне? Сильнее, ніт. на таком же уровне, с такой же периодичностью. С такой же периодичностью они будут Ну, цели остаются все те же. Слава богу, не сильнее. Давайте подивимося, чи будуть масовані а, вимкнення світла у жовтні місяці, тому що вже не для кого не секрет, що це одна з важливих цілей ворога сьогодні. Заключення. Заключення. Ні, масового тут показано не. Нет, в нет массового Ну, понятно, там, где прилетела, оно же прилетает, да, там нас... массово, слава богу, тоже не ввели. Чи повернемося мы до перемовних процессов, принаймні до питань якихось дій щодо перемовних процессов у жовтні місяці. Не до России Украина вернется к угу. переговорному процессу на Российской недофедерации. Ну, видите, они сами, они же манипулируют, они тянут время, то есть они, они и дальше будут тянуть время. Бесполезно с ними разговаривать, потому что Украина свою позицию высказала, она стоит на этой позиции. Они, видите, они будут пытаться манипулировать, шантажировать, чтобы Украина отказалась от своих условий и пошла на их условия. Поэтому они будут тянуть время. А взагали есть какая-то альтернатива, вот, если не перемованы, каким чином еще можно врегулировать? А с ними же бесполезно Они же, видите, что, они ж такую чушь несут. Ну, ну просто вот, если послушать их там, ну это... Вот на кого это рассчитано. Вот просто интересно, на mm -hmm. кого рассчитано. Я понимаю, что они свой народ за дураков держат, полных. Да? Ну... Но... Ти вже говориш, що типа, як лошадь Лавров. Это ж на, ага, ми, на жаль, ми то всі це прекрасно розуміємо, але звідусіль чуємо, що окрім перемовин, більше ніяк домовитись і врегулювати конфлікт неможливо. Тому чи є якась альтернатива, або хтось, можливо, може вплинути на Росію, або ще якісь варіанти. Ну, тут іде давление третьих, третьей сторони на них. Но они и третьей стороной манипулируют, или третьими сторонами тоже умудряются манипулировать. Какие моменты давления? Это знаете, какие моменты давления? Это жесткие удары по территории России по определенным их ну, критически важным объектам. Вот тогда да. Тогда это каким-то образом будет работать. И то они там будут пытаться манипулировать, но это такой весомый важель для того, чтобы уже ну, не так манипулировать. То есть Давайте... без, действия... без действия украинских вооруженных сил никуда. Безумовно. Давайте тогда без уточнень, без деталей, чи будут все удары. Ну, там сегодня у них уже там опять, да, угу. шла. Так, так, так. Удары будут. Ну, действительно, действительно. Да. Такие вагоми, которые могли реально вплынуть на них. Они боятся этого, речения. да, действительно, оно идет, оно, они эти удары идут, они, видите, они их боятся до смерти. Теперь у них цель остается одна, чтобы то, чем мы бьем, или то, что нам дают, чтобы это не дошло до Украины, до конечной точки, э -э, ну, до конечной точки. То, что мы достаточно серьезные удары, это да, смотрите, здесь карты, да ощутимые. И у меня тоже были по картам там вот то, что ждет Россию там октябрь, чтобы они искали бомбоубежище, да, знали безопасные места э -э, в таком плане вот по картам что действия будут. Они, собственно, есть, да, но они как бы, ну, это такие, тоже оно дает как бы, свой положительный результат, но это длительная работа, а это более, более болезненное. Та ми вже насправді мені здається, декілька років з вами говоримо, що це єдиний метод і дуже хочеться, щоб зараз нам дали можливість повністю це реалізувати в тому обсязі, який дійсно матиме суттєвий вплив в подальшому. Також з'явилася інформація про те, що Росія і Білорусь можуть атакувати Польщу, щоб звинуватити Україну. Чи буде це найближчим часом, і чи вдасться їм дійсно зробити так, щоб всі подумали на Україну? Там не только Польша, там они хотят полностью, да, там и Венгрия, там провокации сделать, и Румыния, видите, они же, планы у них в Беларуси провалились, ну, с резком провалились, они очень рассчитывали на, на Молдову. Так, атака, провокации России, белорусов и России больше. Ну, будут пытаться... То есть, смотрите, есть возможность избежать чего-то, да, то есть их сценарий полностью не воплотить. То, что у них сценарий есть, и планы у них такие есть, это да. Но это, видите, это как это гибридная война, по сути. Там есть уже эти люди на территории Польши, это теракты, все, что касается. Это вот очень похоже на то, что у нас, да, их цели у нас перемещение, передвижение и энергосистемы. Только они нам бьют с воздуха, а там это за счет терактов. Положить интернет, энергосистемы. Ну, понятно, если нет света, то и нет интернета, перемещение, передвижение. То есть они действительно как это ну, нацелены на эти планы. Слава богу, что у них не все получится. Планы у них, знаете, такие э, полностью дестабилизировать ситуацию, Польша, вот э, дальше какие-то страны, да. Э, вот здесь идет речь сейчас не о прямом вторжении. Прямым вторжением они не могут пойти. Ну, ДРГшные группы, разве что, mm -hmm. или там зеленые человечки, как хотите. А вот чтобы выснажить их, посеять панику, хаос и зайти просто. Вот по типу сценария крымского они вот хотят, без шума и пыли, как я говорю, зайти. Вот в таком плане. И это касается сценарий сейчас э, э, именно Восточной Европы. Вот тех стран, которые раньше, э, на какие страны раньше влияло, э, влиял в Советский Союз. А вдастся им налаштувати эти страны против Украины, чтобы Країни ті власне перестали нам допомагати і дійсно звинувачували безпосередньо Україну в цих ударах. О, ну Вони надіються на успіх, ну і що? под Диверсії. Плани теж саме. А по итогу. Есть люди, с которыми не работаю. Да свободитесь. Товарищи. Да нет, здесь карта пассива идет. Карта пассива, хотя желание, конечно. Ну, частично понятно, что смотря какая страна, допустим, как Венгрия, как Орбан, да, я не говорю mm -hmm. за Венгров самих а вот именно за Орбана, вот таких как Орбан, то те будут Хотя Хотя самой Венгрии, я тоже говорила, вот с самой Венгрии идет самой опасности. Я говорю, пусть они вспоминают прошлое, пусть какой там, 57-й год, 56-й, когда советские танки вошли в Венгрию. То есть такой сценарий, ну, действительно негативный сценарий, если они думают, что они вот те ждуны, которые ждут где угодно русский мир, Ну, пусть посмотрят на наш Донбас, пусть посмотрят на наше время на окупірованій території. Та не велике жаль. В нашій країні досі продовжують бути такі люди. І жаль, ну, насправді, правильно ви сказали, що просто ну, історично вже воно все історія циклічна, якби ми всі звертали увагу, як це було, і працювали на випередження на те, щоб ага. уникнути помилок, які вже неодноразово траплялися в історії світу. Все было бы значно лайк, алана проволока. Ну, они, они ж огромные деньги тратят на подкуп, смотрите, огромные деньги тратят на, ну, допустим, на определенных людей, на то, что сейчас уже есть в европейских странах, чтобы раскачивать ситуацию. Так, будемо дивитися, як продовжуватиметься вся ця, ця ситуація, що а, далі буде відбуватися, як впливатиметься на подальшу підтримку і дії безпосередньо Європи. А, зараз також жовтень місяць це а, с, такий день день народження диктатора Путіна з маленької літери. Говорю це слово, це прізвище. Чи стане він останнім для нього цьогоріч? последние последний день рождения, последний день рождения, спросим для фигуры Путина, ну, чтобы он там не был, по последний день рождения. Ну, тут остается старый сценарий вполне. Только когда они его, вопрос, когда они его реализуют. Что-то типа авто или авиакатастрофа, чтобы он как бы исчез бесследно. Вполне может быть вопрос, реализуют ли они его. Ну, тут по карте рассказывают, что это не Путин, что это его не настоящее Мы это понимаем, но ну, сам факт. Чи зникне фігура Путіна, в принципі, цьогоріч? Да. Вже наступний рік будуть... будуть... 2025 году ісчезне фігура Путіна. 2025 року. До кінця. Тут осталось, Да? До кінця 2025 А тут, Це знаєте, скоріш не до кінця 2025-го, а давайте загалом рік, до наступного 7 жовтня, чи не стане цієї Дома. людини, Досіний і далі року, вже поминки, а не свято буде Путіна відбувати. Фігура Путіна ісчезне. Фігура Путіна ісчезне. Долго они к этому идут. Ну, вообще, как вариант, да. Ну, очень долго. Они вот это, они меняют. То, то у них один план, то другой. Судьба, они говорят, его предрешена, вот этой фигуры, да, которая играет роль Путина. Она предрешена. Тут еще у них э, что-то вот. Э, но они же, видите, они так хитрят, они все равно нацелены на то, на смену власти. Транзит этот бесконечно долгие власти, которые и длится, и длится у них. У них, конечная цель все равно, видите, как бы захват мира, либо части мира. То есть, вот смотрите, все равно одно и то же карты показывают. Несмотря на сегодняшнее состояние, просто потом вести более хитрую политику со сменой да, власти, более хитрую а ту же экспансию, по сути. То есть, даже если эта фигура исчезнет, на завершение войны между Россией и Украиной надеяться а по, по плану они будут представлять себя, что они такие хорошие, что они за мир во всем мире. Но на самом деле это меняется фантик, да, начинка остается та же. Это им надо что-то предоставить, что они еще и победили, хотя я не знаю, как они будут пытаться, да, представлять, что ну, что... Все это не напрасно было, набраться сил и по новой, по новой, с учетом всех ошибок, всех промахов. Ну и они готовят таким образом Европу, видите, к тому, чтобы пройтись, вот, да, пройтись по каким-то странам, а там уже двигаться дальше. Будем все же надеяться, что удастся их остановить. Мы уже неодноразово говорили, что есть вероятность сценариев, которым удастся завадить этим планом. Это просто уничтоження, повне уничтоження, да, вот это все, вот повністю, да, під корінь. Только тоді э, как бы можна что тому що це все, що это, ну так, шило на мыло. А, а на сьогоднішній день наскільки це вирогідно знищити повністю цю російську диктаторську владу і розпочати там нову еру? Ну, это какой-то процесс самоуничтожения. Вот он не включился для России. Ну, то есть оно как бы идет. Но мы еще, да, там у них есть трудности, там у них есть сложности. Все это прибавляется. Это еще вот удары по территории России. Это тоже усугубит эту ситуацию. Ну, потом еще тут идет, они ж хотят обыграть всех и оторваться от покровительства, как я понимаю, того же Китая, свою хитрую игру ведут. И тоже тут им нож в спину. То есть как бы за счет вот этой своей, извините, хитрожупости во всех смыслах, да, во всех, они сами себя и погубят. То есть это так, да. Ну, просто нам вже хочеться, щоб було швидко, щоб мір видухнув наконець, так, так якби ж то не ціною життів прекрасних ну, людей, конечно. прекрасних українців це все відбувалось, то що ж, все одно в будь-якому разі, тішить, що вони обрали цей шлях для себе, маю на увазі шлях саморуйнації. Хотілось би, звісно, щоб сталося так, щоб цей шлях прискорився. Це таки відбулося, і більше ніхто, окрім них самих, не страждав від їхніх дій. Дякую вам, пані Олено. Дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю за ці важливі попередження. Хочу нагадати вам, любі наші глядачі у Олени Бюн також є свій ютуб канал. доєднуйтесь до нього, посилання знайдете нижче під цим відео. Якщо у вас є питання саме до нашої гостя, пишіть їх нижче під цим відео у коментарях і наступного нашого ефіру почуєте відповіді на них. Будемо раді вашій підписці, вашим вподобайкам, але найголовніше бережіть себе. мирного тихого дня Усім До побачення. До побачення.